играет на вечере. Угу. Вот так. О! Есть контакт. Бля. Уходит. Сопля. Как обычно. Ну или пограничник. Маленький, скорее всего. А так видно, что маленький. Ну, на всякий случай померю. Конечно, маленький. 5 сантиметров не дорос. До пограничника. Решили подняться мы повыше сегодня. Знакомец наш. Ну чё, как? Мы там по одному взяли и всё. Вообще что-то мелочь-то не клюёт. Потащик? Товарищ. Все рядышком. Сейчас я его... Сядь на мою фирменную. Стой. А? Сиреневым под слоем. Ой, да, не под слоем, а с лавсаном. С лавсаном сиреневым. Ну, опять неплохой. Этот раз на соплю. Взял.
Ну, нормально. Ну, понятно, вода не стала. Опять фирменная. Вот здесь? Ну. Здесь простая. Добро! Внуков приучил. Надо помаленьку. Что, берет что-нибудь? Три штучки. А, три штучки. Крупняк. Вот на эту взял. Ну, правда, не кабан. Сработало разок сегодня. С сиреневой промоткой. Ну, хотя мелочевки вот. Сука, подцепил меня поплавок. Ну мелкий ты, мелкий, хули ты, блядь. Ну как, конечно, мелкий. Беги. Вроде как достойно. Это я хуй его знает. Да хуй там. О, блин, и там долбит. Вообще крупняк. Он, видишь, что делает? Не успевает, не успевает на дно упасть. Хапает. Ну, блин. Пиздючки. Крупный бы стоял, он бы их разогнал, мне кажется. Пиздюков этих. Ну, на соплю всегда нормальные берут. На соплю и берет всегда. Не мелкий. Не любит мелочевка соплей почему-то. Хотя ручейник он самый жирный, блин.
все сопли поставить, и все. И пока крупный не подойдет, клепоклевок не будет. Да, это точно. Я думаю, эти рольку вообще свернуть, она только мешается. Хотя вот тоже. Ну, мелкий, мелкий. Ой, блин. Хотел показать, на какую муху и губу порвал ему. Блин. Ну ладно, что теперь. Без губы будет. Проверяю, где крупнее. Если здесь мелкий бросает, там. Вот так. А здесь нету. Вон, сопля, смотри, все меньше и меньше. Ну здесь нифига не сидит уже. Вот от трубы. Вот труба. Ну, блядь, попался за ноздрю. А белый бакен. Опять на эту мушку. На сиреневую. Как раз колеечко без наведа.